Dias, amigos. Мы находимся в Барселоне. Это четвертый день нашего пути а, в Сантьяго-де-Кампостелла. Здесь мы останавливаемся две ночи. И сегодня единственный день, когда мы смогли погулять по Барселоне. Это прекрасный город. Это а, очень шикарный... День. Я бы хотела рассказать вам о ценах. Значит, из аэропорта до центра города мы доехали за 6 евро на аэробусе. Далее метро. Метро стоит около 10 евро за 10 поездок. И капучино вы сможете попить за 2,75. Цены выше польских. Я стою на фоне прекрасного произведения Гауди, и, конечно, мы сегодня побывали в де Фамилия, и э, я всем советую побывать в этом городе. Также я хотела бы передать привет и поздравления для Настеньки. С днем рождения, Настя, а также поздравления для моей подруги Ольги, которая сегодня сочетается браком с пожеланиями всего самого лучшего. И еще одно приветствие для моего преподавателя испанского языка. Настя, спасибо. За столь короткий промежуток времени я научилась базовым вещам, которые мне здесь помогают. Также напоминаю, что мы молимся за Украину и призываем делать это с нами.